Из Луганской области э, ну, вынужденные переселенцы переехали еще в прошлом году сюда снимаем здесь жилье девочка у нас детский церебральный паралич Аленка у нее парализована левая рука, левая нога ну и язык, губы, щеки то есть она не может самостоятельно разговаривать, кушать самостоятельно жевать ну, вот. ну и такие просьбы по медицинским препаратам. В общем, нам нужны препараты медицинские для улучшения мозгового кровообращения. Это цереброкурин, церебролизин, кортексин. Для того, чтобы речь улучшить, нужны когитум, симакс, чтобы ну, вообще ребенку, как говорится, для улучшения мозговой деятельности нужны препараты лизин, витамины группы В. Еще у меня такая просьба, ну как и все вещи у нас остались в Луганской области, поэтому но ну, поскольку девочка не может самостоятельно жевать, то ну, если бы можно было, чтобы ну, кто-то мясорубку такую, ну, чтобы там, допустим, из яблок, из морковки пюре делать, ну, а также там, допустим, мясо промалывать на той мясорубке. Ну, такая универсальная мясорубка, если возможно. Ну, и Благодарны да, очень будем благодарны за любую помощь, потому что нуждаемся даже и в продуктах питания, если честно. Поэтому ну, надеемся, что очень много людей с добрыми сердцами, которые откликнуться на нашу просьбу и помогут. Я папа и девочка Ленушка Сыпру Поэтому благодарим уже за ту помощь, которую вы оказали, коляска, которую она как бы ноги не могут на дальней дистанции. Вот, стоит на уходите тяжело. То есть э, спасибо большое за это э, понимание наше, за поддержку. Вот. Ну, надеемся, на сотрудничество плодотворное в дальнейшем. Ну еще спасибо. вспомнила, что девочке фонду. обувь нужна, потому что... Ну, девочки уже почти 16 лет и, ну, летняя обувь вот эта вот с перепоночкой. Они, ну, в обычных магазинах, ну, как, как дет, да, как детская обувь. А она продается только вот с супинатором и с твердым, с твердой пяткой и с перепоночкой. Продаются только по интернету, но очень дорого. Даже из кожезаменителя заменителя это около 500 гривен стоит, поэтому может быть кто-то сможет откликнуться. Но размер, конечно, уже большой. А какой, какой размер? Размер? А? размер обуви какой? Ну у нее 40-41, да. Ну, она обычно на размер больше идет. Ну да, там чтобы стиль. Нет, а потому что я уже. Там, ну, если и... вопросы, я отвечу.